Добрый вечер всем зрителям канала и вообще, кто случайно залетел на этот видеообзор, распаковку такой замечательной клавиатуры, как Акко Dracula Castle. Расскажу, почему я ее решил купить. На данный момент есть обзор об этой клавиатуре от Dieria DK31, но чисто почему решил также приобрести эту клавиатуру на замену? Только из-за одного ролика, в котором там было такое, обзор на звук этих свечей, которые в этой клавиатуре. А здесь вот эти свечи то же самое. То есть от того же производителя Cream Blue Switches. Да? То есть сам производитель Акко, он известен своими свечами. То есть у него большое количество свечей, в основном, скажем так. То есть основная причина была в этом. То есть из-за Creamy Sound, так называемого. Вот. Ну, сейчас сделаем распаковочку. Покупал его с Amazon за 110 баксов. Вот. На официальном сайте его нет, давно out of stock. Писал в поддержку, говорили там, сделаем ресток через 3 месяца. Смысла нет ждать. Переплатил 10 баксов и купил просто на Амазоне. Вот. Ну, давайте сделаем такую распаковочку. Смотрим, что здесь довольно-таки тяжелая, то есть где-то 1,7 килограмм было в посылке. Вот такая прикольная коробочка. Приятная такая. Так все здесь запаковано прикольно. И вот сама, собственно, клавиатура. О, прикольно выглядит вообще. То есть в таком оформлении она. Как раз сейчас и протестируем этот звук, из-за которого фактически покупалась данная клавиатура. Не, прикольно, но она очень увесистая, скажу вам. Она очень увесистая. Да. Здесь, потому что она использует там всякие подкладки внутри, там шумы, как это называется, виброизоляция, такая специальная там прослойка для этого. Тут всего есть там свои специальные названия, если честно. Даже не заморачивался, не смотрел. Что посмотрим, в дополнительном комплекте есть. Скорее всего, это будут сниматели свечей. Такая кабель для зарядки. Дополнительные кейкапы. Такого вот цвета, разноцветные. Можно чисто кастомизировать, добавить какие-то еще. И какая-то еще здесь приблуда. Сниматели свечей. Уберем это все. Уберем. Так, снимем пару клавиш, посмотрим. Да. Вот, голубые свечи. Creamy. Также есть модификация этой клавиатуры с желтыми. Да. Вот они. Как-нибудь разберу ее полностью. Может быть, есть также идея докупить, попробовать с желтыми, но там небольшая на самом деле разница между ними. Сейчас я вставлю обратно. Также хочу сказать про эту клаву то, что она беспроводная, wireless, может подключаться к трем компам отдельно, то есть по отдельности можно переключаться между ними. Также есть здесь такая приблуда. Я ее не включал, даже не тестировал, как она работает, но в целом могу сказать, что по размеру это 60% клавиатура. По размеру она, да, немного больше, да. То есть на процентов 20-25. Где-то, скажем, по размеру она где-то как 70% клавиатура на самом деле. Вот. Здесь также есть стойки для ножек, переключатель с Mac на Windows, USB-шка, USB транслирует, если
чисто если использовать радиомодули, а не Bluetooth. Ножки такие прикольные. Ну и сейчас сделаем тест звука, из-за чего все затевалось. Очень приятный звук. Это вообще просто потрясающий звук. Ближе поднесу к камере. Звук на бэкспейсе просто потрясающий. Такой глухой. И тактильная отдача такая прикольная от него. Да, очень-очень приятная. И такая она такая вся прям плотная, такая чисто не расхлябанная вообще. Никаких люфтов, ничего, даже если так потрясти. По сравнению с тем, что я юзаю. Вот есть какой-то маленький люфт есть. Ну, как бы сравнивать эти... Можно, конечно, их сравнить, но здесь разница в их цене почти в 3 раза больше. То есть Акко в любом случае понятно, что и дороже. И сразу чувствуется прям, что она качественнее выполнена на раза в 2. Это бюджетная клавиатура, я чисто ее купил, просто попробовать, что такое механическая клавиатура. Да, прикольно, нормально, она удобная, маленькая, там, миниатюрная, то есть классно. Но не было того звука, не было таких тактильных ощущений, каких бы хотелось. Ну, как бы по мере того, как вникаешь в эту тему, смотришь, какие есть клавы, то есть что есть еще получше, ну, ты захотелось что-нибудь посмотреть получше, может, после этого. Также оставался выбор между Keychron K7, но там были стандартные голубые свечи, синие свечи, то есть на этой клаве синие свечи, это такой соус в плане звука и тактильной отдачи. Вот. Также Акко, он известен больше, если честно, своими, не то чтобы клавиатурами, а свечами. То есть у него очень много именно таких свечей, вот такого, более oriented, такого типа creamy sound, или более глухой звук. Ну, конечно, был вариант, конечно, купить кастомную клавиатуру, типа собрать все самому, там, отдельные кнопки. Но, если честно, не хотелось заморачиваться, поэтому купил чисто готовый. И, буду тестировать, посмотрю. Но чисто с первого взгляда она намного приятнее и по тактильным ощущениям, и по звуку, и по всему просто. То есть, да, немного ее кастомизирую, добавлю несколько там escape, там, не знаю, может таб какой-то прикольный добавить, чисто по фану. Но в целом, да, она мне очень понравилась. Чисто тактильно она мне понравилась. Ну, в целом, это как бы, скажем, первый параметр, который должен удовлетворять. Потому что больше всего мы как бы с ней тактильнее взаимодействуем с клавиатурой. Вот. Ну, на самом деле, на этом, я думаю, что пока все об этой клавиатуре. Если что-нибудь прикольное такое захочется сказать, расскажу как-нибудь. Вот. Так что, я думаю, все пока на этом. Ну, больше как бы здесь в составе, в комплекте ничего нет. Системные команды, тра-та-та, это стандартный. Короче, всем пока. Спасибо, что посмотрели.